Проблема связана с возможным уничтожением ценных природных комплексов и территорий, которая сейчас имеет все основания стать объектом природно заповедного фонда Украины. This is with the of, uh, fund of В свои речи я прежде всего хочу обратиться к Антошину Владимировичу Леонидовичу, начальнику управления строительского развития города и туризма Черниговского горсовета и представителям экоинспекции, и представителям управления охраны на площади средовища. Два слова о себе, специалист в области охраны на правосредовища, экс-советник губернатора Харьковской области по вопросам охраны в Я рассчитываю на дружеский диалог, на понимание и на углубление в проблемы действительно команды профессионалов, которые есть в Чернигове. Существует много систем управления природными территориями. Но мы должны исключить факторы, угрозы, факторы реального уничтожения территории. Потому что просто может не быть чем управлять. Также Украина не имеет права себе позволить потерять объект, который может еще не создан, но имеет все права существовать. Реально черной тучей над крайне конструктивной встречей, которая происходит сейчас в Яловщине, висит действующий план, который утвержден городскими властями по созданию на территории Яловщины парка культуры и отдыха. Это говорит о том, что в плане существования и будущего Яловщины есть противоположное, принципиально противоположное мнение, которое, к сожалению, имеет не только место жить, но развивается и подкрепляется практическими действиями. Прежде всего, это направление, направление движения базируется на отсутствии законодательного предгрунтика. Вся разработка проектной документации управления Днепромистом. Вы не обманываете. <промисто>. Научно-исследовательский институт ГИПРОМИС. Днепромиста базируется фактически на четырех пунктах, которые были скопированы с ответа, я не помню, или экоинспекции, или управления. Ручит буквально так. всей территории лесопарку статусу регионального шахтного парка уважается негативный ряду причин. И приводятся причины, на которых опирается вся техническая документация научного средства института. Практика организации природно-заповедных территорий показывает приважное расташивание таких крупных объектов за низ за рахунок природных ландшафтов. Но прежде всего в Белгородской области существует заповедник, который, ядро которого расположено и примыкает к населенному пункту Борисов по площади 1000 гектаров. Ядро. Территория лесопарка Ярівщина фактично штучно створена. Основные посадки дерев так, так кущи в период 20-х, 50-х годов Милосердия. Главное, штучно створено. Uh, second, uh, document... сказать, что, например, в Харьковской области 95% лесных насаждений штучно створено. Okay. И неважно, садили их 50 лет назад или 180 лет назад. Они являются ядром двух национальных парков. Штучная створенность большого количества посадки Яловщина, наоборот, создает уникальную возможность следить за природным экспериментом, куда вклинилась человеческая идея. That, uh, Яловщина... Это место для уникального, уникальных научных исследований, обработка которых возможно только в течение десятков лет. It is a place for scientific... Следующий пункт, на котором базируется фактический проект... Зарегулированность русла реки Стрижен с штучно створенными водосховищами. Hold... По украинскому законодательству любые дноглубительные работы, изменения русла в рек относятся к работам повышенного экологического риска. Расположение крупного лесного массива, который имеет саморегулированность и самодостаточность, это необходимость в том числе сохранения нормального уровня грунтовых вод. В том числе на территории Ялочина расположены действующие родники, реально питьевой воды. Это большая ценность. И ради только одних можно было сохранять весь массив в качестве продажа поездного фонда. Следующий пункт, я считаю, просто не мог попасть в данный документ и говорит о глубокой непрофессиональности его составителей и авторов. Видно с деющими нормативами, недостатняя кількість парковых фонд на территории миской забудовы. Я хочу обратить внимание, что в слове региональный ландшафтный парк тоже присутствует слово парк. И никто не сможет доказать, что региональный парк это меньший парк, чем парк культуры и отдыха. Я был на территориях, где и классические тропы, и строительство велось при помощи вертолетов. Это зеленая тропа Куранда на севере Австралии. Проект, по которому планируется парк культуры на месте Яловчина, подразумевает снесение большого количества деревьев, Строительство дороги, обоснования которой нет, 9 метров, через всю территорию. Uh, project... Размещение рекреационных объектов, которые достаточны в, чер в черте города и которые сами собой снижают рекреационный потенциал территории. На данном этапе не в полной мере территория обследована на предметом красно наличия краснокнижных видов. В частности, не было исследовано фауна рукокрылых, не были проведены микологические исследования, в том числе грунтовые. Поэтому любые работы в такой ситуации неизбежно приведут к уничтожению краснокнижных видов, учесть которые мы обязаны при такой масштабности работы. Я считаю, что на данный этап позиция городских властей должна иметь две составляющие. Это пристановление впроваджения в жизни проекта, разработанного научно-сельским институтом Дмитра Днепромиста, и одновременно тщательное изучение размещения или превращения Яловщину в региональный парк, региональный лошадный парк. Я считаю, что не может быть оснований, по которым Ябловщина не будет региональным лошадным. Очень хочется от всех присутствующих и тех, кто в течение многих дней разрабатывали и поднимали вопросы управления будущего парка, обратиться к людям, которые вершат судьбу города, uh, to, uh, опираясь на добрую волю и совершенно с открытым сердцем, uh, подойти к сотрудничеству с организацией ПЕК, это на экспортная комиссия, uh, with... и первоначально... и разработала идею регионального парка. Эта организация работает в Чернигове. И всех присутствующих только уважение к профессионализму этих людей и желанию сохранить родную дорогу. Хочу сказать два слова. То, что дано ну, последние два слова заключения. В случае существования Яловщины как регионального шахтного парка, это уже реально существующая жемчужина Чернигова. Хочу напомнить, что там находится фактически исторический центр, который является памяткой загальнодержавного значения архитектурной. Хочется все это сохранить, и когда может Теренса будет еще собираться через сколько лет, чтобы мы увидели реально действующий парк и представители власти, которые там гуляют со своими семьями.